Всем привет! Сегодня в видео мы рассмотрим, как в macOS включить функцию Trim. В двух словах, функция Trim продлит жизнь вашему SSD за счет более равномерного износа и быстрой работы с данными. Для начала я запускаю терминал, чтобы в последующем вбить туда команды. Немного отодвинем его. Разверну, чтобы лучше было видно. Запускаем об этом Mac. Отчет о системе. Я немного все подвину, чтобы лучше было видно. Переходим в раздел SATA и находим пункт «Поддержка Trim». И видим, что на нашей системе Trim не заведен. Давайте же исправим это. В терминале вводим команду sudo trimforce enable. И нажимаем Enter. Вводим пароль. Нажимаем Y. И еще раз Y. Ваша система перезагрузилась. Теперь нажимаем об этом Mac. Отчет о системе. Переходим в раздел SATA. И видим, что поддержка Trim у нас включена.